Медим коротко. Добрый день, уважаемый президент, присутствующие в зале. Я как основном, коротко За период 2011 года, в апреле 2011 года, в Маринской администрации сельского поселения совместно с коммунальным хозяйством были разработаны мероприятия по подготовке к зиме системы отопления, водопровода и водоотведения с определением сроков и выполнения. В 2011 году проведена промывка системы отопления с последующей присовкой в 18 квартирных домах. 18. Проведены ревизии узлов управления в многоквартирных домах. Произведен необходимый ремонт в В доме номер 36 по улице дома номер 13, проведен ремонт водопровода. Проведено утепление наружных труб отопления. Согласно графику, проведены работы по подготовке котельной силованных отопильной сезона. На 13.09.2011 года подписана готовая система отопления тепловых сетей потребителей в эксплуатацию в отопительном периоде за 2011-2012 год. По водоснабжению проведена промывка скважин, которая дала положительный результат. Для управления скважинами установлено дистанционное управление. Проведена замена задвижных диаметром 100 мм на 6 скважин и диаметром 159 на станции второго подъема. Заменен основной насос мощности 25 метров на 8 скважину с подающей трубой. Заменены 4 гидранта требуемых и требуемых 8. И с 3, с 3, с 3, с 3. Планируется в единое наблюдение на башне по программе антитеррона. Ведется также работа и есть подрядчик по подготовке водонаборной башни, в, в эксплуатации и на станции Федерального на Башня есть такая. Также по водоотведению закончен проект и проданный сейчас... Под от июня закончен ремонт по набору калетры второй подъем по улице Советской. То есть это имеется в виду канализация, которая будет готовиться по улице Советской. Она с 29 числа закончена, а на УЦУ подали, значит, заканчивается. Кроме того, подано, значит, три котировки на тот же заканчиваются они. Это на ремонт теплотрассы по улице Ленина, это в районе школы железнодорожной. Также, значит, ведется работа по улице Юбилейного, по то есть это также проведем уже сегодня, вчера они приступили к работе этой подать можно на три улицы практически. Также мы подали котировки на промывку скважин, дополнительные еще, которые мы первоначально дали, хотя объявили котировки, проведена работа, как бы экспериментально 230 тысяч, 250 представляли, они скинули, 230 тысяч. И вот этот результат, конечно, дал положительный, очень положительный результат. У нас дебет воды поднялся на место предполагаемых, которое было 6, 4, у нас он дает 6. Ну и поэтому, поэтому пути пошли, и сейчас опять меня Петровка на других скажем. Ну, это не обольщение, тут еще год такой, что влаги, собственно, не знаю за счет промывки, не знаю то, что сегодня у всех и в колоссах вода поднялась, и в А, качество воды. По грибах. По грибах. Ну дает, дает, дает. Влага которая выпала в этом году, она только 365 дней идет до Дайбургской. Дай Дай ну, во всяком случае, вот эта проблема. Значит, также ведется работа по классификации поселка Кызыл Маяк, закончила Аслан Батлавович работу там. Сейчас передаем, подали документы на котировку подводящие, про, по, подводящую чтобы у нас по газа, по пусконаладке, которые нет. Нет, чтобы газ спустить в поселок Кызыл Маяк. Также работа проводится по водоснабжению поселка Кызыл Маяк, то есть должны получить уже на этой неделе, наверное, документы. Поставили ее на баланс и тоже будем заниматься. Правда, сейчас там нету сгорел насос, по мне там нашли человека, пока суд заделал, мы решили заметить насос установить, а то мы будем Вот вкратце все сегодня стоит вопрос, то есть однозначно работа проделана огромная, большая, но сегодня стоит о скорости принятия. Когда человек сидит там две недели, три недели без воды, то есть это однозначно нехорошо. И никакой там закон не стоит, любой закон пишет для того, чтобы быстрее. Там, у нас есть другие там у него экстренные поправки, ну сгнил да, водовод, понятно. Ну, его же надо как-то временную схему там запускать. Поэтому давайте вот разработать, ну, в принципе, чрезвычайные ситуации. Ну что такое, люди сидят там три недели там, без воды, по этой же юбилейной прорвал, разбираются там в стоит, баня. На водоводе. На водоводе. Когда и гараж, и баня, у нас надо, давайте проведите анализ вместе с архитектором. У нас есть на канализации, по-моему, дом то ли у порохно, то ли напротив больницы стоит дом на канализации, тоже как его посадили туда там на этом и для того что сейчас вот как мы делаем сейчас ремонт да э, улица советская это весь э, в принципе канализацию впервые за все годы будет заменена да и тогда да. мы наконец сможем засфотировать улицу чтобы люди тоже но вот эти вот моменты надо да, сейчас сегодня в плановом порядке пересмотреть потому что сегодня уже такое... Со скважинами там сняли, со станции там подъема сняли вопрос, там с ремонтом башни там сделан. Сегодня нужно сделать такое, чтобы люди не чувствовали себя дискомфортно, без разницы. Так. 5 домов, 10 домов, чтобы они быстро, то есть нет воды. Значит, там 2-3 дня, что мы должны там временную, что сделать. Кто нам запретил по чрезвычайной ситуации, Евгений Анатольевич? Где у нас? чтобы на приобретение материалов там какой-то чтобы был резерв у них там 5 процентов или 3 процента там трубы 30 метров там 40 я о чем говорю что гремянку бросил или еще что-то для того чтобы пока мы проведем котировку и еще что-то но люди бы себя не чувствовали да, в тех... Все это мы так и решаем, у нас же есть на аварийная ситуация. Вы сейчас еще могу ну, доложить. аварийная она такая, что люди месяц просидели без воды, вот какие все аварии. Это разве аварийные? Это халатность преступная по практически, сколько мы, если Марина, вот если Глаз Алексей не помогает, а, кстати, по юбилею тоже мы, в общем не, не, ждем, положить 7 дней, когда пройдем, уже вчера начали копать. ну, купали. ты же помнишь, многоквартирный дом по улице Ленина, когда беда. я размор... ну и что, пока не дошли чуть ли там, не выйти железнодорожный путь перекрывать, тогда сделали времянку, ну, да? дошло, ну, так это нам же должно на пользу идти. Значит, вот давайте то есть с этого дня разработайте регламент, сколько там сформировать себе резервный фонд. И для того, чтобы если случилось какой то ну понятно, ничего вечного нету столько лет. Но мы в плановом порядке сегодня 60 уже процентов, там 70 водоводов заменили. То есть такой огромной работы никогда ее не было. То есть мы работаем. Но сегодня стоит другое, это качество. Качество каждому жителю. Там живет бабушка. Где ей там воды взять? Для нее это гибель. И мы ее оставляем один на один там, вот с этим стрессом. Во-первых, определите, что тут же сразу должен быть сход там, нету молодого квартала воды. Говорю, слушай, вот три дня потерпите, мы сейчас там приедем в вот, чтобы люди не в неведении не жили. А так пишут письмо, просим выделить, чей это водовод, водоканал стоит на балансе или наш э, личный. То есть получается неведение. И нету вообще. давайте для себя сделаем поправку. Поведем, сколько, сейчас работаем, да, проведем, сколько сейчас же работаем, идем, проведем, да, да. здесь схемы. Мы люди приходят, говорим, уже. и схемы тоже делаем. Вот да, у, -то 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 -то. у нас за последний месяц по воде 15 жалоб. Да. Да. На имя губернатора. Мы сейчас их вот описываем. По Варни Ну, ну по юбилейному самому Ну, по-юбилейно, а потом Хорошко. выше, там еще улица. Не, ну зеленый. По той системе. Зеленый, три улицы. Понятно, да? Понятно. И опять же, никаких бы вопросов не было, если бы народ был в них Пришли, собрались, сказали, определили. Второе, временную схему там тоже можно было решить. Какие проблемы? Никакие. Закопали там отсюда-отсюда там тот участок аварийный, который там бросили. И делаем аукцион, понятно, закон 94-й сегодня нас требует, никуда мы от него там не идем. Но люди-то бы от этого ничем не пострадали. Не Правильно? Все. Есть вопросы? Я да, я раз. Раз. Подожди, подожди. В нашем, районе можно это решать, То поставить, например, шабацу. если у нас уже домо да, или можно-то не решать, если у нас уже есть проблемы, что Могу пояснить, Игорь, по поводу. Мы с Павлом Кочуровым тоже здесь такое проводили совещание, на депутатском корпусе рассматривали вопрос о том, чтобы установить там трансформатор. Но там должна еще подстанция. Мы, как говорили, с Павлом, говорят, делайте, покупать трансформатор, я делаю подстанцию. С тех пор, сколько переписки идем, пока нечего, мы готовы, у нас, в принципе, на... в конец года мы можем. Мы все равно работаем с вами а вы вот с вашей стороны какая то работа есть в этом плане какая работа, я повторяю будет. ну я не знаю, что творится, где документация, какие разрешения, какие сервисы вот кочеров может все пояснить, да, в СПАЛУ написали, если технически было, как его, а, как он называется ну где у здесь? он здесь, здесь у сидит, Спалу Спал СПАЛУ встречались, приглашали сюда какая там ситуация? технические условия подготовлены, да в ну, принципе, да. раз вопрос в по где он дошел, что, я скажу, что в этом году собирались поставить 4 ТП, выдано 5 технических условий на 5 постановку 5 ТП. Потому что новый квартал строится, ни в один квартал не поставила ни администрация, никто в этом квартале, ни одного ТП. Вот по их кварталу. Там если поставить одну ТП, то мы тот угол практически весь разгрузим и жалко оттуда. Не будет. Технические условия выданы, определили место. Мы, просто, мы готовы построить. Давайте организационно тогда определим. Совместный человек, совместно. Там готовы, построить, поставить, была документация, все. Là, есть. Вот, ну, Там О, документация, есть, 160, 160, Чуть ветер мало а там, малого, там еще... <клев> кабелем проложил, где новостройки. Людей собирал по-российски. Давайте месяц документацию делаем и на этом. Там же уровень-то, еще попробуй столкнись со всеми сетями разрешения. Сколько тогда денег, только что ты мне говорил, срок там уходит до года? Ну, как попроще, если не то есть после того, как условия получили, надо делать просчетный документ. Если это наши, то есть это наш, и мы должны... Давайте разберемся. Андрей Викторович.